Это несколько самонадеянно пренебрегать или называть бесполезным то, что не похоже на вероятное. Монтень. Оттуда будет лучше видно, поэтому пошли лучше туда. Посмотрел, увидел, главное. Пошли, я тебе еще кое-что покажу. Кеды мне давай объясню что-нибудь. Пока камера снимала, села, а телефон не сел. И память на нем еще есть. Поэтому пошли, я тебе сейчас покажу, как тут что-нибудь. Нормально? Хорошо. Вообще этот путь начинается, ну типа все идут налево, и там первая крыса, но мне кажется, надо ходить иначе, и поэтому мы пойдем справа. Ты чем меня путаешь? Вход-то вон там. Выходим на встречку. Не стала останавливаться в той беседке, потому что год кабана это только в следующем году. Следующая остановка. Моя беседка. На белка совсем не похож. Здесь еще кто-то очки забыл.
Привет! Подписывайся на канал. И лайки ставь, верно. Ты тоже. Свет. Змее кто-то язык обломал. Где твоя нора? Ой. Так, ребята. Ой, я думала, ты за мной идешь. Было бы прикольно, если бы я сейчас умела делать колесо и просто так из кадра бы вышло так. This is a story of our first teacher. Shepherd made the jumpers and the devil made the features. Threw up her hands when my mum said her name. Avoided all the stories with slanderous claims. But it's over and done with. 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 It's over. It's over. It's over and done with. Let me hear. Let me hear.